как Василия Великого. И, значит, и здесь быть, понимаете, и строить эту державу. Как Международный Союз казахских сил привлекать сейчас инвестиции. 40 стран в 40 странах наше отделение сейчас. Но мы сейчас списались со всеми, и с королевскими семьями они присутствовали при обучении. Мы памятник в Баварии открыли погибшим казакам. Значит, и, в общем-то, все они там, где стали значимыми людьми, должны с казахскими корнями, должны участвовать сейчас в Украины. Инвестировать сюда нормально. Инвестируются только сырьевые, в основном, отрасли, да, чтобы вывозить туда там, металлолом, они вам вернут там мобильными телефонами что-то, да. Значит, при наших технологиях, при наших способностях делать и космической промышленности, и авиационной, и так далее. Понимаете? Значит, поэтому комплекс врага там для Запада тоже хорошо, Евросоюз тут союз, это же нельзя вообще ни в каком смысле, ни в экономическом, ни в каком. Хотя мы должны делать то, что что-то за дружба такая, прежде всего экономические интересы и все. Естественно, традиции общие, допустим, как с Россией и так далее. И интересно, ну, Евросоюз нам пока что ни одну гайку не дал делать, поверьте мне, не даст. Там Франция, у Германии там вырыва, или друзья, это же, наверное, шипит, это, ж, наверное, Франция скажет, ладно, закроем наш завод сейчас, выгоним 10 тысяч человек, а украинцы же друзья, как его делают. Так так не будет понимаете вы свои интересы присоединимся до евросоюза там там у совета у них минимальная зарплата там 1000 евро там и так. вот сразу же нам